Эксклюзивный электрокамин Милан от компании Алекс Бауман. Лидер продаж – электрокамин премиум класса. Резные декоративные колонны и узорчатый рисунок делают данную модель настоящим шедевром. Идеально подойдет для гостиной, просторного обеденного зала, холла. Прекрасно может дополнить интерьер гостиницы, ресторана. Панорамное стекло, осветительные элементы, светодиоды, пятиступенчатая регулировка яркости пламени, подсветка боковой кирпичной кладки. Работает как в декоративном режиме, так и на обогрев от 22 до 60 градусов. Установлен термостат, который отключает обогрев при достижении заданной температуры. Электрокамин безопасен для детей. Установлен эффект затухания тления дров. В комплект входит пульт дистанционного управления. Обрамление изготовлено из высококачественного МДФ со сверхпрочным ламинированным покрытием. На обрамлении сохранен естественный рисунок древесных пород. Усиленная столешница. Осуществляется немецкий контроль качества. В продаже представлен в двух цветах – карельская береза и белый мрамор.